Благословен Бог наш всегда и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий. Молитв ради Пречистая Твоя Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю Души истины! и же везде сы, и вся исполняй, сокровища благих и жизни подателю, приди селись ны, и селись вны, и очистины от всякие скверны, и спаси блаже души наша». Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, Очисти грехи наши, владыко прости беззакония наша, святый посети исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, и же на небесях, да светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на землі. Хлеб наш насущный даж нам днись, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого Бответа недоумеюще, сіють і молитву, яко владице, грешні приносім, помилуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас на Тябо повахом. Не прогневайся на низило, нижепомини беззаконий наших, но призри и ныне яко благоутробен, и избавенный от враг наших, Ты боишь и Бог наш, и мы, люди Твои, все дела руку Твою и имя Твое призываем, и ныне и прессное во веки веков. Аминь. Милосердие двери отверзи нам, благословенная Богородице, надіючися на тя, да не погибнем, но да избавимся от Бою от бед, Ты і спасіння рода християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи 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 помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Божий вечный, царю всякого создания. Сподобивай ім'я, даже в час сей доспеті, прости мі грехи, я же сотворих сей день делом, Словом і помишленням, і очисти, Господи, смиренную мою душу от всякие скверни плоті і духа, і даж ми, Господи, внощи сей сон прийти в мірі, да воста от смиренного миложа, благо угожду, при святому імені Твоему, во вся дні живота Моего. И поперу перу мя враги плотские и і бесплотные, і избави мя Господи от помышлений суетных, оскверняющих мя, и похоти лукавых, яко Твоей есть Царство и і слава, Отца и Сына, и Свята Духа, ныне, и прісно, и во веки веков. Аминь. Вседержителю Слово Отче, Сам Совершен Сы Иисусе Христе, Много ради милосердия Твоего, никогда же отлучайся Мене, раба Твоего, но всегда во мне почивай, Иисусе, добрый пастыре Твоих Овец, не предашь мне кромолезмиине, и желанию сатанину не остави мне, яко семе тливо мне есть, ти, у Господі Господи, Боже поклоняємий, Царю Святий, Ісусі Христе, спяща мясо хранений, немерсаючим світом, Духом Твоїм святим, їм же освятілися Твоя ученики, дай, Господи, и мне недостойному рабу Твоему, спасение Твое, наложе Мое, просвети, ум Мой, светом разума, святого Евангелия Твоего! Душу любов Христа Твоего, сердце чистотою Словесе Твоего, тело Мое Твоєю страстью бесстрастную, мысль Мою, Твоим смирением сохрани, и воздвигни Мя во время подобно на Твое Словословие, яко препрославлен, Еси, с обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, утешителю души истины, умилосердися и помилуй мя грешно раба Твоего, и отпусти Ме недостойному, и прости вся, Елико Тисо решив гнесть, яко человек, паче же и не яко человек, но и горе и скота, Вольные, Моя грехи, Невольne, Ведомия и Неведомия, я же от юности и от науки злы, и я же суть от нас твоего ныне, А ще именем Твоим кляхся, или похулих, Є е в помишлении Моєм, или кого укорих, или о клеветах, кого гневу моем, или печалих, или о чем прогневахся, Или солгах, или безгодно спах, или нищ прииде ко мне и презрех Его, или брата моего о печалях, или свадих, или Кого осудих, или развеличахся, или разгордегся, или разгневахся, или стоящими на молитве, Ум мой, о лукавстве мира сего подвижеся. Или развращение помыслях, или объедохся, или опихся, или без ума смеяхся, или лукавое помыслях, или доброту чуждую видев, и тою уязнен бы сердцем, или неподобное глаголах, или греху брата моего посмеяхся, Моя же суть, бесчисленное согрешение, или о молитве не родих, или ино, что судей лукавые не помню, Табо вся і більше сіх содія, Помилуй Мя, Творче мой владико, унилого і недостойного раба Твоєго, і остави мі, й отпусти, і прости м'я, як облах і чоловікулюбець, да сміром лягу, усну і почию, блудний, грешний, і окаянний ас. І поклонюся і воспою, и прославлю причесное имя Твое, с Отцем и Единородным Его Сыном, ныне и присно, и во веки. Аминь. Что принесу, или что Ті воздам, великодоровитый, бессмертный Царю, щедрі и чоловіколюбчі Господи. Я, коленящийся мені на твоє огуждение, і ніщо благо сотвоша, привел Еси на конец мимо шедшого дни сего, обращение і спасение души моєї строя, милостивми будет грешному і обнаженному всякого дела блага, Восстави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных сорешениях, и отыми от меня весь помысл лукавый, видимого Сего жития, прости, моя сорешение Едине Безгрешнее, Я жити, сореших всей день, ведением и неведением Словом и делом, и помышлением, и всеми моими чувствами, ти сам покривая, сохрани от всякого супротивного обстояння, божественне Твои власти і неизиченным человеколюбием і силою, очисти, Боже, очисти множество гріхов моїх, благоволі Господи, збавіть мя от сети лукавого і спаси страсною мою душу і осіні мя светом Лица Твоєго». Егда прийдешь во славе, и не ныне сном уснуть и сотвори, и без мечтания, и не смущен помысл раба твоего соблюди, и всю сатанину детель отжени от, от меня, и просвети ми разумные очи сердечные, да не усну в смерть, и после ми ангела мирно, хранителя и наставника души и телу моему, да избавит меня от враг моих, да восстав со моего, его, принесу ти благодарственные мольбы». Ей, Господи, услыши мя грешного и убого раба Твоего, і совістю, даруй ми восставшую, слове твоїм твоим поучитеся. И уныние Бесовское, далечи от Мене, отгнано бытие сотвори твоїми ангели, да благословлю ім'я твоє святое, і прославлю, і славлю причистою Богородицю Марію, Юже дал еси нам грешним заступление і приймісію молящуюся заны, вембо, яко подражает Твое человеку любие, и не непрестает, то я заступлением и честного креста знаменьем и всех святых Твоих ради, Богу и душу Мою соблюди, Иисусе Христе Боже наш, яко свят Есе и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согріших в сем, Словом, делом и помышлением, яко благ и прости ми, Мирен сон и безметежен даруй ми ангела Твоего хранителя посли, покрывающая и соблюдающая мя от всякого зла, яко ты еси, хранитель душам и телесем нашим, и Тебе, славу воссилаем, Отцу, и Сыну, и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Боже наш! В Него же веровахом и Его же имя паче всякого имени призываем. даж нам коснут ходящим о слабу души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темной сласти кроме. Устави стремление страстей, уоси рожение восстания телесного, Дашь нам целомудренно пожить и дело и словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпадем благих Твоих, яко благословен во веки. Аминь. Господи, не лиши меня небесных Твоих благ, Господи, избави меня вечных мук, Господи, умом ли или помышлением, словом или делом соверших, прости меня, Господи, избави м'я всякого неведения и забвения и малодушия и окамененного нечувствия, Господи, избави меня от всякого искушения, Господи, просвети Мое сердце, еже омрачи, лукавое похотение, Господи, аз екочеловек согріших, Ты же, яко Бог щедр, помилуй м'я, видя немощ души Моя, Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю ім'я Твое святое, Господи Ісусе Христе, напиши мені раба Твоєго в книзі животній, і даруй мені конець благий. Господи, Боже мой, а ще ніщо же благо сотворих пред Тобою, но даж мені по благодати Твоєй положити начало благоє». Господи, окропив в сердце моем росу благодати Твоя, Господи, не бесей земли, помени м'я грешного раба Твоего, студного и нечистого во царстве Твоем. Аминь. Господи, в покаянии прими м'я, Господи, не остави меня, Господи, не введи мне в напасть. Господи, дай мне мысль благу, Господи, дай мені слезы и память смертную, и умиление, Господи, дашь мне помысл исповедания грехов моих, Господи, дай мені смирение, целомудрие и послушание, Господи, дай Дажми терпение, великодушие и кротость, Господи, вселивмя корем благих, страх Твой в сердце мое. Господи, сподоби мя любите Тя, от всея души моя, и помышления, и творить во все волю Твою, Господи, покры от человек некоторых и бесов, и страстей, и от всякие иные неподобные вещи. Господи, весе, яко творишь, яко же Ты волише, да будет воля Твоя и во мне грешнем, яко благословен благословеньеси во веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, Ради честнейшей Матери Твоя и бесплотных Твоих Ангел, Пророка же, Претечи крестителя Твоего, Бого же Апостол, светлых и добропобедных мученик, Преподобных и Богоносных Отец и всех святых молитвами, избави меня настоящего обстояния Бесовского. Ей, Господи мой, Творче, не хотя смерти грешного, но яко же обратитеся и живо быть Ему, даж и Мне обращение окаянному и недостойному, и зми Мя от уст пагубного змия, зияющего пожреть имя и свисти Его ад живо, ей, Господи мой, утешение мое! Іже мені мне ради окаянного, в тленную плоть обулкися, и в м'я от окаянства, и утешение подашь души моей окаянии, всади в сердце мое, творите Твоя повеления, и оставите лукавое деяние и получите блаженство твоє на Тя, Бога Господи, уповах, спаси м'я. Тебе, при чистей Божией Матери, аз окоянный припадай молюся, весит царице, яко пристані, сорешаю и прогневляю Сына Твоего и Бога Моего, и многажди жди ощекаюся, ложь пред Богом обретаюся и каюся трепеща, неужели Господь поразит мя, и по часе, паки тажди творю, ведущийся я, владычица моя, Госпоже Богородице, Молю, да помилуйши, да укріпіше, и благая творити, да подасі ми, весь бо Бог, владичице моя Богородице, отнюд імом в ненависті злая моя діла, и всею мислею люблю закон Бога моєго. Но не вем, Госпоже пречистая, откуда я же ненавижду, та и люблю, а блага я не попущай, пречистая воли Моей совершатися, не неугодно бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога Моего, да мя спасет и вразумит, и подаст благодать Святого Духа. Дабы их ас от сели пристал сквернодейство и прочее пожил бы их в повелении Сына Твоего, Ему же подобает всякая слава, честь и держава, с обезначальным Его Отцем, и Пресвятым, и Благим, и животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Блага Царя, благая Маті, пречистая и благословенная Богородице Мария, милость Сына Твоего и Бога нашего, излей на страстную Мою душу, и Твоими молитвами настави, мяяния на благая, да прочее время живота Моего, без порока прийду, и Тобою рай да обрящу, Богородице Дево, Єдина, чистая и благословенная. Ангеле Христов, Хранителю Мой святый, и Покровителю Души и Тіла моего, вся ми прости, Єліка согреших в днешний день, и от всякого лукавства противного ми врага избави мя, да не в коем же гресе прогневою Бога моего, Но моли замя грешного і недостойного раба, якогда достойно і благості і милості всі святі Троїці і Матері Господа моего Ісуса Христа і всіх святих. Амінь!» Взбраної воєводі воеводе я, якось избавшийся від злих, Благодарственные Возпресуем Ті, раби Твої, Богородице, но яку Ему ще державу Непобедимую от всяких нас бед свободі, да зовем Ті, радуйся невесту Неневесная, преславная Преснодево, Мать и Христа, Бога, принеси нашу молитву, Сыну Твоему и Богу нашему, да спаси Тобою души наша. Все уповання моє на Тя возлагаю, Маті Божия, сохрани мя под кровом Твоїм, Богородице Дєво, не непрези мне грешного, Требующа Твоя помощи і Твоєго заступлення, на тебя упова душа моя, і помилуй мя. Уповання моє, Отець, прибежище моє, син, Покров мой Дух Святый, Троице Святая, слава Тебе! Владыко человеколюбче, неужели мне одр сей гроб будет, или еще окаянную мою душу просветише днем, семи гроб предлежит, семи смерть предстоит. Суда Твоего боюсь, боюся, и муки бесконечные, злое же творя, не пристаю. Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю и причистую Твою Матерь и вся небесные силы и святого ангела-хранителя моего. Вем, убог Господи, яко недостоин есть человеку любия Твоего, но достоин естьм всякого осуждения и муки. Но, Господи, или хочу, или не хочу, спаси мя. Аще Боведника спасеше, ничто же велье, яще чистого помилуйшие, ничто же дивно, достойни Бо суть, милости Твоя, но на мне грешнем удиви милость Твою, О семьеви человеку любие Твое, да не удалеет моя злоба Твое, не злоголоне, благости и милосердию, и я хощей устрои мне вещь, просвети, Очи мои Христе Боже! Да никогда, уснув смерть, да никогда, речет враг мой, укрепился на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, заступник души моей, я буди Боже, яко посреди жду сетей многих, избави меня от них и спаси мя блаже, яко человеколюбец, и ныне и пристной во веки веков Преславны Божия Матерь и святых Ангел Святейшую, немолчно восхоим сердцем и усты, Богородицу сию исповедующая, якого истину, родшую нам Бога воплощенно и молящуюся непрестанно в душах наших, да воскреснет Бог и растучатся рази Его, и да бежат от лица Его, ненавидящие Его, Яко исчезает дым, да исчезнут, яко котает воск от лица огня, так да погибнут бесы от лица, любящих Бога и знаменующихся крестным знаменьем и веселье глаголющих, радуйся, причесни и животворящий кресте Господень! Прогоняй беси силою на Тебе, пропятого Господа нашого Ісуса Христа, во ад шедшого і поправшого силу дьяволю і дарувавшого нам Тебе крест чесны, на прогнання всякого супостата, опрі чесный і животворящий кресте Господень, помогай ми со Святою Госпожею, Девою Богородицею і со всіми святими во Амінь. О слабе, Остави, прости, Боже, пререшение наше, вольне и невольная, я же в Слове и в деле, я же в ведении и неведении, я же в дни и в нощи, я же во і помышлении, вся нам прости, яко благий и ненавидящих и обидящих нас, прости, Господи, человеколюбче». Благотворящим, благосотвори, братьям и сродником нашим, даруй, яжико, спасенье потребная и жизнь вечную. В немощах суще посети и исцеление даруй, и же на море управи, путешествующим с путешествуй, служащим и милующим нас, грехов оставление даруй, заповедавших нам недостойны, молиться о них, помилуй по Твоєї Твоей милости, помени, Господи, прежде усопших Отец и братьей наших, и упокой их, и дежи пресещай свет лица Твоего. Помени, Господи, братье наших плененных, и избави от всякого обстояния, помени, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дашь им яжико спасению прошения и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных, и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистой, владычицы нашей Богородицы и Преснодевы Марии, и всех Твоих святых, яко благословен си во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе Господу Богу Моему и Творцу, во святей Тройце Единому, славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну, и Святому Духу, вся Моя грехи, я же содеях во вся дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи. делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, леностью, прекословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбычеством, пшелоїмством, рівнуванням, завістю, гнівом, пам'ятозлобієм, ненавистью, ліхоїмством і всіми моїми чувствами, зрением, слухом, обонянням, вкусом осязанням і прочими моїми гріхи, душевними вкупі і телесными, ими же Тебе, Бога моєго і Творца гнівах, і ближнього моєго неправдовах. О, сих жалея, на себе Тебе, Богу моему представляю, и ми волю кайтесь, точию, Господи, Боже мой, помозими, со слезами смиренному лютя, пришедшее же сорешение моя, милосердием Твоим простими, и разрешить всех сих, я же из глаголах пред тобою, яко благ и человеку Вруца Твоїй, Господи Ісусе Христе, Боже мой, предаю дух мой, Ти же м'я благослови, Ти м'я помилуй і живот вічний даруй мій. Амінь. Достойно есть, яково истину блажите Тя Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слово Родшию, сущую Богородицу Тя величаем, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоя Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь.